Людмила Ивановна была озадачена нежданным звонком сына Павла. Молодой человек признался, что жить ему с супругой и детьми больше негде. Причем по глупости. Невестка Алевтина захотела в бизнес податься, да и заложила с дуру квартиру. Павел пытался ее оправдать, мол, не знала, чем все это закончится. Людмила Ивановна была так расстроена, что схватилась за сердце. Двухкомнатная квартира в центре города покупалась на те деньги, которые женщина с мужем копила всю жизнь. Соседи тогда удивлялись, как же супруги решились все свои накопления потратить, но родители ничего не жалели для любимого сына. Он у них был поздним, поэтому все силы вкладывались в его воспитание и развитие. Молодой человек был счастлив, когда обрел собственное жилье. Квартира просторная, в элитном районе, как тут не радоваться. В особенной эйфории пребывала Алевтина, которая никогда не пыталась сблизиться с родителями возлюбленного. Девушка была ленивой, вечно избегала работы, желая легких денег. Вот и попыталась она заработать на схеме, которая оказалась мошеннической. Быстро уговорила мужа заложить квартиру, да еще и на родительский дом метила. Однако Людмила Ивановна после смерти мужа твердо решила, единственное жилье не отдаст. Пусть хоть что-то сыну останется. Женщина была уверена в том, что бизнес этот окажется ловушкой. Павел звонил в расстроенных чувствах. Он слезно просил мать о том, чтобы та позволила им с супругой и внуками поселиться в отчим доме. Пусть и находился он в деревне, но хоть какая-то крыша над головой. Естественно, женщина не могла отказать любимому сыну, хоть невестку и недолюбливала. Людмила Ивановна долгое время пыталась найти общий язык с Алевтиной, но та никак не шла на контакт. Последнее время пенсионерка чувствовала себя одинокой. Спасало лишь общение с соседом Евгением. Будучи еще совсем ребенком, молодой человек остался без родителей. Воспитывался он злой теткой, которая получала пособие, а ребенку не уделяла никакого внимания. Женщина даже забывала покормить мальчишку, не говоря уже о том, чтобы интересоваться его школьными делами. Людмиле Ивановне было жалко ребенка, поэтому она вкладывала в него всю душу. Позже у нее и самой появился ребенок, но пенсионерка не забывала и о Женечке. Она помогала ему с уроками, сытно кормила и поддерживала в любой беде. Молодой человек вырос и стал обеспеченным предпринимателем. Он открыл собственную базу отдыха неподалеку от реки. Иногда Евгений помогал Людмиле Ивановне деньгами, да и от домашней работы никогда не отказывался. То сарай почистит, то огород вспашет. Он был благодарен за хорошее детство. Только Людмила Ивановна и сделала его таковым. Душа у нее была большая, и Женя об этом прекрасно знал. Никому не давал в обиду соседку, пытаясь сделать ее старость легче. Павел приехал с супругой и детьми уже на следующий день. Увидев Людмилу Ивановну, невестка сразу хмыкнула и отправилась в дом. Девушка выбрала самую большую комнату и начала раскладывать свои вещи. Дети обрадовались, когда увидели бабушку, ведь они регулярно приезжали к ней каждое лето. Женщина принялась обнимать любимых внуков. Олежек и Слава были замечательными ребятами. Они прекрасно понимали, что мать не находит общий язык со свекровью только по собственной вине. Характер у Алевтины был сложный, непримиримый. Да и воспитанием своих детей заниматься она не хотела. Девушку больше интересовала мода, салоны красоты и отдых на курортах. Людмила Ивановна и представить не могла, чем невестка будет заниматься в деревне. Женщина тяжело вздохнула и обняла сына со словами «добро пожаловать». Прошла неделя. Алевтина даже не подходила к плите, не говоря уже о том, чтобы помочь свекрови с небольшими домашними делами. Она лежала на кровати, смотрела телевизор и постоянно жаловалась то на головную боль, то на стресс.
Девушка жаловалась мужчине на то, что слишком нервничает, и обдумывала новые бизнес-идеи. Парень прекрасно понимал, что доверять супруге больше не сможет. Все ее предложения были нелепыми, фантастическими и глупыми. Девушка хмурилась, как только видела безразличие в глазах супруга. Алевтина чувствовала, что последние накопления заканчиваются. Она начала закатывать мужу скандалы. Людмила Ивановна замечала негодование невестки, но пыталась не лезть в дела молодых. Женщина знала, что от ее вмешательства будет только хуже. Через пару дней сын подошел к пенсионерке и признался, что планирует отправиться на работу вахтовым методом. В деревне вакансий свободных не было, поэтому молодой человек твердо был уверен в правильности принятого решения. К тому же супруга не протестовала. Ей проще было обойтись без мужа рядом, чем без денежных купюр. Она отправила Павла в добрый путь, а сама нашла новый сериал, который с интересом принялась смотреть. Внимания детям Алевтина не уделяла, дескать, свекровь сама справится. Пенсионерка каждый день готовила свежие блюда, занималась хозяйством, играла с детьми. Одним помощником был Евгений, который почти каждый день приходил в гости, чтобы проведать Людмилу Ивановну. В детстве она заменила ему мать. Мужчина испытывал к пенсионерке самые добрые чувства и всегда готов был прийти на подмогу. Буквально через несколько недель Павел прислал супруге первые деньги. Каким удивлением для Людмилы Ивановны было то, когда невестка отправилась в город и приехала с пакетом новых вещей. Она была довольна новой дорогой куртке. Примеряла ее около часа, крутясь перед зеркалом. Алевтина по очереди доставала новые вещи, с удовольствием улыбаясь своему отражению. Она долгое время рассматривала новый маникюр, который сделала на деньги с огромным трудом, заработанные ее мужем. Алевтину совершенно не смущало то, что за это время она палец о палец не ударила. Затем девушка достала из коробочки блестящее кольцо и начала фотографировать на свой мобильный. Алевтина тут же отправила снимки своим подружкам, чтобы те обзавидовались. Девушка потратила все деньги на цацки, совершенно забыв о собственных детях. Она даже продуктов в дом не купила, не говоря уже о сладостях, которые так любили Славик и Олежек. Пенсионерка с осуждением взглянула на невестку, но промолчала. Она подумала о том, что скоро будет пенсия, вот на нее и купит детям сладости. Пусть Алевтине стыдно будет. Сделав все дела по дому, Людмила Ивановна собралась на почту за пенсией. Выйдя в коридор, она услышала интересный разговор. Слава и Олежек бурно обсуждали слова матери. Они и представить не могли, как она додумалась выгнать бабушку из собственного дома. Славик вытирал слезы маленькими кулачками, глядя на брата. Он и представить себе не мог, как будет жить без бабушки, ведь она только о них с Олежкой и заботилась. Этот разговор потряс Людмилу Ивановну. Она знала, что невестка ее недолюбливает, но чтобы настолько... Женщина взяла сумку и отправилась в банк. Разговаривать с Алевтиной она не хотела. Вдруг дети что-то не так поняли, а скандал устроить всегда успеется. Женщина пришла в учреждение, получила деньги и отправилась домой. Каково же было ее удивление, когда возле забора она увидела сумки с собственными вещами. Людмила Ивановна не могла поверить своим глазам. Она ускорила шаг и почувствовала, как заколола в области сердца. Женщина была сражена наповал поступком своей невестки. Она и подумать не могла, что то и настолько невыносимо находиться в обществе со свекровью. Людмила Ивановна старалась ее никогда не трогать, слова лишнего не сказала. Женщина оглянулась и увидела автомобиль Евгения. Он решительно направлялся к дому пенсионерки. Людмила Ивановна начала плакать, когда из калитки вышли ее внуки. Они подбежали к бабушке, обняли ее и стали успокаивать. Мальчики заверили родственницу в том, что без нее
не намерены оставаться в доме. Матери совершенно было на них наплевать, поэтому дети готовы были отправиться за бабушкой куда угодно. Из автомобиля вышел Евгений, собрал все пакеты и поставил себе в багажник. Он подошел к пенсионерке, взял ее за руку и вместе с ней зашагал в сторону машины. Мужчина не хотел, чтобы Людмила Ивановна расстраивалась. Дети быстро запрыгнули на заднее сиденье автомобиля. Евгений завел машину и отправился к собственному дому. Он жил буквально в квартале от пенсионерки. Как вовремя мужчина отправился по делам. Евгений не мог допустить того, чтобы Людмилу Ивановну выставили на улицу. Он привез женщину с детьми домой и заявил, что они могут временно пожить у него. В это время Евгений позвонил Павлу и рассказал о произошедшем. Молодому человеку необходимо было знать о том, что вытворяет жена в его отсутствие. Павел вернулся домой уже на следующий день. Он первым делом приехал к матери и успокоил ее, пообещав исправить ситуацию. После разговора с Людмилой Ивановной молодой человек решительным шагом направился в сторону отчего дома. Его одолевала злость на жену, которая не могла позаботиться о детях и матери, пока он находился на вахте. Паша отлично знал характер супруги, но даже не представлял, что она окажется жестокой до такой степени. Зайдя в дом, он увидел, как супруга пьет ароматный кофе, разговаривая по телефону. Молодой человек быстрым шагом подошел к ней, вырвал из рук мобильный и откинул его на диван. Он взял жену за локоть и направился в спальню. Павел в приказном тоне сообщил Алевтине, чтобы она собирала свои вещи. Он признался, что еще ни один человек так не унижал его мать, достойного и честного работника колхоза. Всю жизнь Людмила Ивановна была уважаемым человеком, а тут какая-то девчонка решила ее проучить. Павел всем своим видом показал, что такого не будет. Когда молодой человек увидел, что Алевтина села на кровать, отказываясь собирать вещи, он стал сам закидывать их в большие клетчатые сумки. Когда все было собрано, Павел вместе с супругой отправился на улицу, предварительно заказав такси. Вечером он вернулся за Людмилой Ивановной и детьми. Женщина была удивлена тем, что сын явился без супруги. Она не хотела стать виновником их разрыва, но в глубине души была рада. Ей уже давно хотелось раскрыть глаза любимому сыну, который только лишь мучился в этом браке. Алевтина сразу показалась Людмиле Ивановне недостойной партией, но последнее слово оставалось за Павлом. Молодой человек искренне любил эту девушку, не зря ведь они завели двоих прекрасных детей. Людмила Ивановна вернулась домой вместе с внуками и сыном. Она заметила, что в шкафу нет ни одной вещи Алевтины. Женщина села на стул и начала плакать. Ей впервые показалось, что она натворила дел, разбила семью. Однако Павел тут же кинулся успокаивать мать, обещая, что Алевтина еще одумается. Он рассказал Людмиле Ивановне, что отправил супругу на перевоспитание. Отец у Алевтины военный, поэтому в скором времени можно будет забирать невесту, лишенную капризов. Алевтина действительно сама вернулась через несколько месяцев. Все это время она не звонила и не выходила на связь. Девушка приехала в деревню с тортом и подарками, попросила прощения у свекрови. Она призналась, что многое поняла за это время. У Алевтины появился большой страх потерять семью, поэтому она одумалась. С первого дня возвращения невестка начала помогать Людмиле Ивановне. Павлу же не пришлось больше ехать на вахту, ведь Евгений согласился его устроить в свой дом отдыха. Молодой человек был рад любой работе, а администратором так тем более. Позже и Алевтина почувствовала, что желает быть не только хранительницей домашнего очага, но и приносить деньги в семью. Она устроилась продавщицей в местный продуктовый магазин, располагающийся напротив их дома. Отныне девушка поняла, что совершенно не обязательно надевать на себя корону,
чтобы видеть уважение в глазах окружающих людей. Это работает с точностью до наоборот. Чем проще и добрее ты для людей, тем лучше они к тебе относятся.